Bonjour mes amis, ça va? Друзья, сегодня мы с вами будем говорить про вопросительное местоимение. Le pronom interrogatif lequel. Lequel – это у нас вопросительное местоимение. У нас есть 4 формы. Lequel – это мужской род, единственное число. Laquelle – женский род, единственное число. Lesquels – мужской род, множественное число, и lesquels также будет звучать, но орфография другая, женский род, множественное число. Вы помните, вопросительные прилагательные – это quel, мужской род, quel, женский, quel, множественное число, мужской род, и quel, множественное число, женский род, звучит одинаково, а писаться будет по-разному. Так вот, у нас были прилагательные, и прилагательные прилагались к существительному. Например, у нас с вами фраза «Какое платье ты предпочитаешь?» «Quelle robe préfères-tu?» Но ведь мы же можем с вами сказать «Какое ты предпочитаешь?», опуская слово «платье». Ведь по-русски, когда вы смотрите, например, на платье и показываете своей подруге, вы можете сказать либо «Какое платье ты предпочитаешь?», «Quelle robe préfères-tu?», либо вы можете просто сказать «Какое ты предпочитаешь?». Вот тут нам на помощь и приходит вопросительное местоимение. «Laquelle préfères-tu?». То есть слово «laquelle» включает в себя «quelle robe». Посмотрим еще раз на эти два примера. «Quelle robe préfères-tu?». Какое платье ты предпочитаешь? «Laquelle préfères-tu?». Какое ты предпочитаешь? Мы подразумеваем, что говорим про платье. Еще один пример. Quel livre veux-tu acheter? Quel livre veux-tu acheter? Какую книгу ты хочешь купить? Но мы можем также сказать lequel veux-tu acheter? Какую ты хочешь купить, подразумевая книгу. Но, естественно, это должно быть в контексте. То есть, если вы стоите с подругой в книжном магазине перед стендом с книгами, листаете книги, показываете ей несколько книг и говорите «Lequel veux-tu acheter?» Какую ты хочешь купить, подразумевая книгу. То есть, слово «lequel» заменило у нас «quel livre». Мы используем с вами вопросительные местоимения, когда у нас есть какой-то выбор, как вы уже могли это заметить на примерах. Еще один пример. Вы выбираете обувь. У вас много пар обуви, и вы также подруге говорите «Quelles chaussures veux-tu essayer?» Какие ботинки, какую обувь ты хочешь померить? Но так как мы уже понимаем, что речь-то будет идти про туфли, про ботинки, нам не обязательно говорить chaussures, мы можем просто взять вопросительное местоимение. Lesquels veux-tu essayer? Еще немного примеров. Lequel de ces acteurs préfères-tu? Какого из этих актеров ты предпочитаешь? Ну, то есть, какой тебе актер из этих актеров нравится? Мы можем сказать «Quel acteur de ces acteurs préfères-tu?» Но зачем нам масло масляное? Зачем нам по 500 раз говорить одно и то же слово, когда мы можем заменить словом lequel? Lequel de ces acteurs préfères-tu? Слово lequel в мужском роде в единственном числе, потому что слово актер у нас мужского рода. Laquelle de ces robes aimes-tu le plus? Какое из этих платьев тебе нравится больше всего? Мы можем сказать «Quelle robe de ces robes aimes-tu le plus?» Но опять же повторюсь, зачем нам повторяться 500 раз? Поэтому у нас есть вопросительное местоимение «laquelle» в женском роде, в единственном числе, потому что слово «платье» женского рода. «Lesquels de ces élèves sont les meilleurs?» Какие из этих учеников лучшие? «Lesquelles de ces filles vont danser?» Какие из этих девочек будут танцевать? Представьте еще ситуацию. Вы сидите в кафе с другом или с подругой, рассматриваете на страничках десерты и говорите «J'aime bien ce dessert». Мне нравится этот десерт. И у вас друг спрашивает «Какой?» «Lequel?» Он может спросить «Какой десерт?» «Quel dessert?» Но это долго. Поэтому мы можем просто сказать «Lequel?» «Который?» «Какой?» Или вы в магазине примеряете солнечные очки и говорите «J'adore ces lunettes», обожаю эти очки, мне так они нравятся. И ваша подруга говорит «Lesquels?» Которые?
Lesquels во множественном числе женского рода, потому что слово lunettes, очки, женского рода множественного числа. Надеюсь, что у вас не останется ни одного вопроса после этого видео. Всем бизю!